Официальный сервисный центр Deutsche Mechanica проводит диагностику стиральной машины Hotpoint Ariston. Данной стиральной машине во время стирки сорвало манжету люка. Манжета люка не повредилась. Сейчас мы ее закрепим на место, продиагностируем стиральную машину. На все работы и запчасти предоставим гарантию. Если есть необходимость в ремонте, обслуживании и диагностике стиральных, посудомоечных машин, кухонной техники Hotpoint Ariston, Indesit Whirlpool, официальный сервисный центр предоставит вам услуги по обслуживанию бытовой техники.